Всем привет! Сегодня у меня будет котел опять вот старый добрый наш Навьен, которому уже больше 10 лет. Проблема, в общем, вот такая вот уже, да, услышали. Прыгает давление, скочит, происходят щелчки, удары, слышно, не слышно вам. В общем, смотрим. Происходит удар. То есть это у нас как бы проблема с трехходовым клапаном, но как правило трехходовой клапан, если при чистом теплообменнике вторичном, у нас гидроудар такой силы не происходит. То есть здесь проблема скорее всего еще помимо трехходового клапана еще и забился вторичный теплообменник. Так что будем сейчас разбирать. Сейчас сниму крышку. Видео на канале уже много по трехходовому клапану, так что будет. Там он находится. В этом видео будем снимать вторичный теплообменник и ремонтировать трехходовой клапан, либо менять. Снял вот вторичный теплообменник. Да, даже ртом туда дуешь, он плохо продувается. Но так как клиент тут жалуется еще, что растет давление, ну, значит, скорее всего, уже однозначно теплообменник будет под замену. Так как может быть, конечно, еще причина у нас в подпиточном вентиле, но это вообще вот один раз всего лишь из практики, из моей вот, было колечко изношено. А так в основном летят вот эти вот, забиваются вторичный теплообменник, рвет там внутри и начинает из водопровода попадать в отопление. Ну, как я всегда говорил в других видео. Так что теплообменник будем менять и открываем трехходовой клапан, тоже снимаем. Так, разобрал клапан. В общем, тут у нас, как обычно, все в воде. Клапан, это, можно сказать, не разбирался. Поэтому все, резинки, только лет-то хватило его. Так что будем разбирать. Поменял, как всегда, вот эти три колечка. Большое основное, где-то убрал его. Как всегда, сушим вот эти вот контакты и собираем. Клапан обязательно до установки проверить, как он работает. Что черная должна быть. Замыкание с синим, должно уходить поршень вниз, как я показывал в других видео. Черный, красный, это у нас отопление, вот такое рабочее. Потому что помним, кто следит за моим каналом, бывает они перехлестываются, наоборот, начинают работать. Так, под конец сборки уже выяснилось то, что клапан этот уже мы ремонтировали 2 года назад, правда. Вот, так что вот вам пример после установки вот этих вот замены прокладок, вот как раз на 2 года хватило их. Следующий, наверное, уже будем менять целиком клапан. Ну, если не котел только. А то больше 10-11 лет проработал. Все, трехходовой на месте, проверил. Теперь вот ставим новый вторичный. Потому что сейчас уже начал, если уже в своем, это как сами будете, например, промывать, да, теплообменники. Но это как бы можно делать, да, например. А вот, ну, мне вот сейчас, чтобы промыть этот теплообменник, нужна вот кислота, нужно время, как говорится. А ценник у него не такой уж и прямо великий. То есть, можно сказать, то на то и выходит. Многие сейчас чаще меняют на новый теплообменник. Ну, если такая ситуация возникнет. Все, ставим его. Да, вы как-то спрашивали, какие я прокладки меняю, да, вот в Навьене, когда вот что-то делаю. То есть проще сказать, что я оставляю. То есть вот это вот остаются прокладки. На трехходовом внизу остается. То есть везде в основном вот эти, все, что, которые вот эти вот красненькие, да, они одноразовые, можно сказать. То есть на второй раз они очень плохо устанавливаются. Нет-нет, добежит. Поэтому сразу меняем все вот эти вот красные на новый. Ребята, в общем, собрал котел, все запустил, все работает, все заменил теплообменник, трехходовой, все, ударов никаких нету, видим, манометр стоит на месте. Ну, в общем, вот такое вот видео получилось. Ну, конечно же, подписчики, которые смотрят меня давно, скажут, ничего нового ты мне не открыл, зря я время потратил. В общем, в этом видео хочу еще добавить, именно для подписчиков. Иногда кто-то меняет котел, например, да, вот такой вот Навьен, на новый образец, то есть что можно с него, например, поставить, какие запчасти. Я уже, бывает, нет-нет, со старых котлов вот с этих переставляешь на новый, куда мне типа девать его, да, и все такое. Так вот, можете себе его оставить, как на запчасти. Запчасти у нас вот с этого на Deluxe C, на S, например, что мы можем поставить.
Конечно же, это будет насос. Башка насоса вот одна, вот эта вот, она у нас подходит на S-ку, на C, даже если по направлению, то есть видео и у нас есть. Далее у нас идет датчик протока. И с этого у нас, помним, да, на S-ке, на C, у нас там находится датчик протока ГВС, и у него часто летит геркон. Вот этот геркон можно будет вытащить и поставить туда. Так же, как и вот отсюда. То есть это вот вам небольшой лайфхак, чтобы не заказывать новый, например. Они идентичны. Еще что я ставил на S-ку, у меня одно видео тоже было. У меня горела плата и горела вот эта вот катушка на C, Deluxe C. То есть я снимал вот старого вентилятора катушку и переставлял на тот. Все как бы стало работать. Вот. Так, ну пока вроде вот это только менял. Ну, делитесь в комментариях, кто что еще умудрялся приспособить со старого Навьена. Вот. Дальше могу еще продлить видео, так как у меня тут такая ситуация попалась, что у меня полностью, например, открываем подпитку, а давление у меня не повышается, а нам нужно 1,5. То есть что мы делаем? Закрываем подпиточный, точнее открываем подпиточный и стравливаем воздух с бачка немножко. То есть стравливаем, он будет у нас наполняться. Наполняем. Вот оно сейчас будет спускаться, спускаться, спускаться. А там у нас получается подпитка открыта. Вот. Ждем опять, докуда он сможет подняться. Ну вот так пока оставим. Подпитка полностью открыта. Все, ждем, когда маленько наполнится. Конечно, лучше бы это делать на выключенном котле, чтобы он у нас не дергался, не включался, не выключался на ГВС. Вот, сейчас мы наполняем, насколько он сможет. Ну вот, в данном случае больше она не поднимается. Все, закрываем подпитку. И подключаем насос сюда вот. И накачиваем. Я вот пользуюсь вот таким компрессором, очень удобный. То есть поставил я, нам рабочая надо 1,5. Там выставляем, значит, 1,5 значение и качаем. Все, накачали, соответственно, давление поднялось. На больших системах, конечно, у кого большие баки, например, стоят, то да, там маленько по-другому надо будет делать, там поймать момент, чтобы воздух там остался в баке и чтобы как бы бак остался работать. А то может получиться, что вы весь воздух это стравите, например, с бака, накачаете, а там будет мало, получается, давления. Он у вас также будет как бы неправильно работать. Но здесь система маленькая, поэтому делаем вот так, таким способом. Так что сейчас проверяем открытие воды, как у нас этот включается стрелка, что у нас никуда ничто не дергается. Вот, когда 1,5 накачана, он у нас, можно сказать, практически не шевелится и не дергается. Стрелка стоит на месте. Если вода бежит, котел зажегся, стрелка трехходовой переключился. Все, закрываем. Как мы знаем, на айсах он быстро все срабатывает, этот трехходовой. Поэтому немножко дернулось, ну и все на этом. Нету таких больших перепадов. Вот так вот, по идее, должен он работать с чистым теплообменником. Если у вас стрелка сильно брыгается, как вот у меня в начале видео было, то это значит все, уже вам пора мыть теплообменник, либо менять его. В общем, вот такое видео получилось. Всем, кому понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, задавайте вопросы в комментариях. В общем, всем пока.